У нас тлеющий конфликт с подвижными границами, знаете, вот самое такое. И вот эти внешние примеры, например, того же самого Косово, которое было под претекторатом ЕС, да, долгие годы, или там еще хорошие операции, успешные ОНОВСК, это совершенно разные вещи. Это разные вещи, понимаете? поэтому нам нужно ориентироваться не на... Я абсолютно не согласен с тем, что нам нужно ждать, там, когда будет коллапс в России или так. Я в это не верю я априори, не верю, потому что постоянно езжу в Россию и вижу, какая там ситуация, понимаете, какие там люди, и как они настроены, как настроены мои родственники, например, с которыми мне сложно, найти вообще. Но неважно, дело не в этом. А вот это ездят это выбор, ты учишься в каких-то там семинарах, дискуссиях, человек приватно особо Понимаете, есть, значит, в, в прошлом году была введена новая статья в Уголовный кодекс Российской Федерации, 200, не помню сейчас точно, 280, по-моему, или какая-то такая еще. Если бы я, например, выступил бы сейчас в России официально на каком-нибудь мероприятии, ну, публично. И сгадали да? про Крым, и про, под сомнение его России, то 4 роки вам бы да. Да. да, да, понимаете, вот такое. Ну, там разное, там, ну, в основном, в принципе, вот такое. Вот. Если бы подобная, подобная вещь была бы международная организация, которая сейчас вот считается нежелательной, там до 6 лет, например, слово. Ну, я вот утрирую, конечно, в принципе, но ситуация где-то примерно, где-то, в общем-то, примерно такая. Поэтому не случайно на дожде дают сейчас новую эту программу президент 42, да? Ну понятно, почему 42, 2042. Абсолютно понятно. Две следующие каденции путинские в том числе. Я понимаю, что это шутка, понимаете. Но все этой шутки есть некоторые доли истины. Поэтому считать, что Путин эти сам он, завтра там ему станет плохо, или он там ошибется, или там промахнется, я бы не стал на это дело. Я бы ориентировался на то, что у нас в ближайшие годы нас ждут очень тяжелые, крайне, крайне ну скажем так, ну, очень трудное отношения с Российской Федерацией. Поэтому я, я, заканчиваю, одно слово буквально скажу. Вот мы выпустили проект Центра Разумкова, мы его презентовали здесь, в Киеве, в Варшаве, в Берлине, еще там. Значит, мы предлагаем разработать концепцию, концептуальный подход отношений с Российской Федерацией. Знаете, в формате ограниченного партнерства. И там есть у нас 10, около 10-12 пунктов, которые необходимо как-то так, знаете, внедрить и придерживаться. И это в сфере экономики, в гуманитарной сфере, в сфере энергетики, в политике дипломатической сфере и вот, ну, в разных сферах. То есть нам нужна общая концепция, новая политика, новая природа политики отношений с Россией принципиально новое. Я согласен, что до 20 марта прошлого года Верховная приняла постановление о борьбе за зверение Украины. Днями было новое постановление. Ряд было постановлений и законов, и прочее, прочее. Есть указы Кабинета Министров, которые, распространение Кабинета Министров, указы Президента, которые вводят в действие решения РНБО и прочее, прочее. Это все, да, это, мозаика, понимаете, она ориентирована на разные, разные сферы. Нам нужно общее, общее, как это делалось и делается, общая, такая концепция. Это очень простые подходы. Например, первое то, что очевидно абсолютно очевидно, что Россия это страна агрессор, которая ведет с Украиной войну. Правильно? Это ну, абсолютно очевидно. если Это концептуально подходить. Во-вторых, это то, что ну, условно говоря, что цели и задачи России это, ну скажем так, разрушение украинской государственной государственности. Третье это то, что государственно правовая модель Российской Федерации Украине категорически не подходит. То есть невозможно адаптация подобного рода, как это было раньше, как планировалось при интеграционных проектах в российской интеграции. Тогда, Четвертое, например, нам невозможно исключены категорически, какие бы то ни было, интеграционные проекты с Россией на постсоветском пространстве. Какие бы то ни было. Знаете, вот есть 5, 6, 7, 8, 9, 10. То есть, есть такое, мы предлагаем такой вот набор концептуальных подходов, которые бы предопределили философию отношений Советской Федерации на сегодняшний день и на завтрашний. Но они, понимаете, они не отлиты в бронзе и не вычинены на мраморе.